во-первых, ты когда Локоть прижимаешь. Ну, Но ногу ты, конечно, ставишь, и видно чуть-чуть. Колено. Делаешь вот так. Оно торчит. Локоть. Локоть. локоть, надо, короче, привыкать его прижимать. Потому что локти остыли. Ты работает. по максимуму. Даже в голову. Так у пятерки удачи, мать же, мая. Семерка, ты с рукой прыгнешь, будешь так держать? Когда поначалу ты попадаешь, то есть, когда медленно, когда быстро, уже даже в поем не попадаешь. В общем, давай еще раз. Сейчас пытаешься следить за своими конечностями. Слышишь, <свес> ты

Обстрілювали, кажуть, блядь, нормальний бой, як вони, як вони нові з сахара, чуєш. Так ага, а газ сахара, в витічаль фокус, так радуйся, що не раковини не виже в цій випалені. Каже, оптику сучасно ставиш і нічим не хуже вінтовки. дуже довго її. Шару нема. Все, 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 все. Просто, боже, підбий його, поняв Богдан? Він як ото проскакує. Значить щось. Надо там изоленту намотали, надо смотреть. Короче, у тебя то же самое. Опять у тебя торчит локоть, и ты выставляешь вот так вот ногу. Понимаешь, в чем, дело? Особенно возле стены. Ты попадаешь в стенку, и шарик может катиться вдоль стенки. Он рикошетит. Как бы рикошеты не считаются, но ты никогда не докажешь, что это был рикошет от стены. Тебе в ногу попадет, и все. По минимуму не точат. Вот эти все равно торчал Ладно, давай ты пока потренируешься. А, насчет этого. Знаешь как? Смотри, вот, когда ты за стенки, ты должен чувствовать, что у тебя локоть обладает. Да. Ты его чувствуешь. Все. Оно, конечно, да, вот так оно удобнее и привычнее, но проекция по минимуму. Есть... У Вова, допустим, говорит, он не может сильно поезжать, как я, но тем не менее. Очень, очень. Да, да. Нормально. Только в ее корне бывает. Пока лучше всех. Спасибо. Во-первых, у Сереги ничего лишнего не торчало. Ничего лишнего не торчало. Он всего не жало. Он все правильно делал. Во-первых, во-первых, вот эта вот эта часть у него вообще видно не было. У него ни ноги не торчали, ни локоть не торчал. У него только каска торчала и автомат. Ну, каска. По минимуму. И что он еще правильно делал? Он постоянно менял свою позицию. Пусть да, это тренировка, но он привыкает. То, что можно выстрелить сверху, а можно выстрелить и снизу.